Так, вот CRV 2008, 2 литра механика. Вот сухарь. Открутили эту хуйню, она остался там. Вот это вот выкрутили, получается. Пружинки, шайбы остались здесь. Осталось только выкрутить сухарь, потому что он за счет резинки сидит наглухо. Вот новый сухарь. Здесь в этот паз одевается резинка, она, оказывается, отдельно заказывается. Мы поставим старую. А чтобы выкрутить, надо что-то сюда вкрутить, нахуй, чтобы его назад выдавить. Пружина, да. Ну, пружина такая же, как и старая, то есть не просела. Так, ну вот CRV-шка 2008 год, механика, электрорейка. Выкрутили, короче, сухарь путем вкручивания мечика, потому что сидит он жестко, блин. Вот здесь колечко резиновое было. Ну, короче, смотрим, протерло значительно. Колечко, короче, со старого сняли, закинули на новое. Вот все это дело вот так вот. Всем привет! Ну вот наконец сегодня решилась проблема с дребезжанием или со стуком, кто как назовет, рулевого вала. Вот на Honda CRV 2 литра механика с электроусилителем руля при проезде мелких неровностей на небольшой скорости ощущался такой дребезг вот где-то за рулем, как будто стучит вал. На ходу брался на маленькой скорости, брался за рулевой вал, чувствовал, стук исходит откуда-то от днища, что ли, ну, в районе педали. Стук шел оттуда или с рулевой даже рейки, непонятно было. В общем, пообщался с ребятами на форумах, пообщался с Антоном Касиным, за что ему огромное спасибо. Человек занимается ремкомплектом рулевых реек. Вот. Он просил обратить внимание на рулевые тяги, рулевые наконечники, либо сухарь рулевой рейки в моем случае. В общем, заехал на сервис к ребятам, вывесили машину, подергали передние колеса, откинули сразу же мысли о рулевых тягах и рулевых наконечниках, дабы я их заменил 2 месяца назад, и они еще по ощущениям в непригодность не пришли, то есть все нормально с ними было, никаких люфтов и стуков не было. Вот. Попросил я их подтянуть немного сухарь рулевой рейки. В общем, подтянули они сухарь рулевой рейки, руль стал туже ходить, уже не возвращался, и, соответственно, были мысли заменить сухарь с прижимной пружиной в рулевой рейке. Все это заказал, сегодня получил, сегодня заехал также к хондоводам в городе Ярославле, за что им огромное спасибо. Также оперативно поменяли за 20-30 минут сухарь в рулевой рейке и прижимную пружину, а уплотнительную резинку на сухарь одели со старого сухаря, дабы я ее не заказал, потому что долго ее ждать, она бы шла бы там все праздники, а машина как бы в праздники нужна. Вот. И все, прошло, наслаждаясь тишиной при проезде от неровностей. Ничего не слышно теперь. Все, всем спасибо, всем пока. Думаю, будет кому-то, может, полезно, если у кого-то будет такая проблема на Хонде.